По-моему, чуть-чуть, да, стал цвет меняться или нет? Давай, дуй, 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 дуй. Это почти то же самое, как надувать огромный шарик. Что фирма Cherry делает с людьми, да, заставляет, Не, ну блядь, он еще не как помидор. А все почему? Потому что на блоке нет ни единой сливной пробки. заставляет вафлять патрубки. Заставляет вдуть автомобилю.